Так, всем привет. У кого есть дребезг в панели при трогании, ну, такой дребезжание, такое, как будто под ногами. Вот, что это дребезжит, сейчас покажу. Удобнее будет, смотрите. Видите? Вот он, патрубок гуляет. Свободный ход его. Патрубок печки. Вот. Что берем жигулевскую втулку, стабилизатор разрезаем, все, и наводим между ними, как бы упор делаем между трубками. Вот сюда вот вставляем, и все, и дребезг попадает.